Едем. Все хорошо. Выехали в Рождество. Вот так я его и запакую сейчас в мешок. Колесо там рядом положу. В багажник еще прикрутить осталось. Чтобы там не корпусом с багажником. Просто туда колесо внутрь. В него там эту ось. Завинтить. Защелкнуть. Это быстро. Потом вставить руль. На два болта его затянуть. Все. Изи катка.